Капец. Это по моей вине пол Усть-Катава, короче, в дымище. Вон что творится. Это ладно, я траву убрал, а эта трава была, то точно такой дымоган пёр. Он даже видел, там внизу все белее. Капец. Все к соседу. Блин. Хоть нет куда-нибудь туда он. Нет, не обязательно туда, вниз. Ой, какой сверху. Еще потащить. Сейчас еще подкину чуть-чуть. Дрова сырые. Ох, будут гореть. О, ясно. Мы не погасло. Ох, нормал. Гастарбайтеры, небось, меня там сейчас матерят. Правда, они все равно ничего не понимают. Но зато тепло. Да, его так горит. Все, фатальти. Сейчас. О. Сейчас пойдет веселье. Ай, загорелось все говно. Вот так дело быстрее пойдет. Капец, блин. Это чё, блин? Когда сырая трава горят, точно такой дымогат стоял, блин, а то мне пизды дадут. Да, шпар. Короче, мне надоело ждать, я решился на весьма отчаянный поступок.
Да пойдет веселье. Ё-моё, а. Капец. Не надо к соседу. Не надо туда. Блин, я пошутил. Блин. Мне даже отсюда метра за 3 жарко. О, факин. Не, ну реально долго горел. Дрова сырые. О, блин, я даже тут жарко уже. Ой-ой-ой. Думаю, соседи меня не похвалят. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Капец. Да вы что, еще не сгорели, что ли? Когда же вы там сгорите-то, эти головешки сразу? Стоямба! Блин! Капец, жарище! Блин! Ой, сюда! Ёлки-палки! Капец! Ну и напоследок, наверное. Уж конкретно все. Вот так. Пошел процесс. Хорошо горит, кстати. Блин, дымит тоже, кстати, хорошо. Ё-моё. Чё к соседу?